В этом году графику Евгению Матвеевичу Сидоркину исполнилось бы 85 лет. С его именем связана золотая страница художественной летописи нашей страны. Его творчество стало эталоном графического искусства и повлияло на последующие поколения художников, графиков. Окончив Ленинградский институт живописи, скульптуры и архитектуры имени Репина в 1957 году, Евгений Сидоркин приехал в Алматы вместе со своей супругой Гульфайрус Исмаиловой. Творческая пара выдающихся художников посвятила искусству, развитию казахстанской живописи всю свою жизнь. Все творчество вдохновлялось именно казахской тематикой. Отец, когда приехал сюда, будучи еще студентом, он сразу влюбился и в природу, в народ, в его пластическую формулу, которую он потом так блестяще выразил в своих произведениях. Для меня действительно эта выставка явилась откровением. Многие вещи создавались, может быть, даже еще до моего рождения, а поскольку все лучше отдавали родители в этот музей, то здесь и самая значительная коллекция работ по творчеству матери и отца. Своеобразное искусство казахского народа, его богатый фольклор и история увлекли художника. Постоянная тема творчества Сидоркина – это прошлое и настоящее Казахстана. Он всегда стремился найти такую художественную форму, которая помогла бы наиболее точно воплотить замысел. В 50-60-х годах Сидоркин иллюстрирует двухтомник «Казахский эпос». Эта большая работа решена в едином декоративном стиле с выразительными черными силуэтами с белыми линиями контуров. Исследователи творчества художника отмечают, что его графика не сходит к традиционному прикладному искусству казахов. Он является классиком казахского графического искусства, потому что он создал его работы, это подлинные шедевры, которые были отмечены на многочисленных международных фестивалях и конкурсах. Один из которых, например, был в 1965 году в немецком городе Лейпциге. Происходила всемирная выставка, которая называлась «Выставка 5 континентов», графика 5 континентов. И на этой выставке Сидоркину присудили золотую медаль. Очень интересно, что именно в этой же выставке участвовал и Пабло Пикассо. За иллюстрации романа Мухтара Ауэзова «Путь Абая» Евгений Сидоркин был удостоен Государственной премии Республики имени Чокана-Валиханова. Работы Евгения Матвеевича Сидоркина находятся в Третьяковской галерее, Музее изобразительных искусств имени Пушкина, Музее искусств народов Востока, Москва, в Русском музее Санкт-Петербурга, в национальных галереях Варшавы, Гаваны, Лейпцига, Багдада, Бель-Или. В 50 лет он стал народным художником Казахстана.